Известному абхазскому политику и государственному деятелю Александру Ангваб исполнилось 70 лет. Из них более 40 лет он посвятил общественной и политической жизни страны. За эти годы в Абхазии произошло множество событий. От активной фазы борьбы за государственность Отечественной войны народа Абхазии до признания независимости и становления республики. Все эти годы Александр Ангваб был в центре политических и общественных процессов. Выпускник юридического факультета Ростовского государственного университета Александр Ангваб начал профессиональную деятельность в Министерстве юстиции Абхазской ССР. Был первым секретарем Гудаутского райкома комсомола, начальником Гудаутского районного отдела внутренних дел. С 1983 года по 1990 годы Ангваб был заместителем министра внутренних дел Грузинской ССР. Но из-за роста антиабхазских настроений среди грузинского руководства подал рапорт об увольнении и вернулся в Абхазию. В 1991 году он был избран депутатом Верховного Совета Абхазии. В период грузино-абхазской войны занимал должность исполняющего обязанности министра внутренних дел Абхазии. В 2005 году он занял должность премьер-министра и занимал ее до 2010 года. В феврале того же года Александр Ангваб стал вице-президентом, а в августе 2011 года президентом Абхазии. Занимал этот пост до 2014 года. В 2017 году Александр Ангваб был избран депутатом Народного собрания, а в 2020 году был назначен премьер-министром республики. Люди, с кем нам удалось пообщаться на улицах города, связывают с именем Александра Ангваб период строительства и восстановления многих социально значимых объектов в Абхазии. Другие вспоминают этап его активной деятельности во внешней политике и не только. Золотый Николаевич, он, знаете, он человек дела. Вот. Если он скажет, он исполняет. Если он взялся, он сделает до конца. А нет, так сразу ответ получите, что нет. Вот и все. Чем он отличается от своим характером? Я его знаю, слава Богу, много лет, еще с Ростова-на-Дону, когда он студентом был, я был студентом. Он на юрфаке учился, а я в Бресте учился. Как пример, он исполнитель власти. Хочется присоединиться к многочисленным поздравлениям сегодняшним и от всей души пожелать ему здоровья, крепкого благополучия и еще многих успехов в работе. Перед Абхазией стоят в очередной раз непростые задачи, и исторический момент делает их еще более сложно решаемыми. Поэтому тем людям, которые сегодня так сказать, у браздов правления республики, в 10 раз более сложно, чем вчера. Поэтому Александру Золотенсковичу только успехов, терпения и в работе придерживаться всех принципов, которые он эти годы придерживается. Это в первую очередь порядок, и порядок тот, который мы стараемся в республике наладить, через который, может быть, очень многое в себе приходится ломать, но так или иначе дальше нам нужно только в этом направлении развиваться. Большие изменения были в Абхазии, много чего сделал, даже если говорить о том, что он направил финансирование для постройки нашего стадиона «Динамо». Вот. Также за освещение, если говорить, и много чего сделал для Абхазии. Желаю ему крепкого здоровья, семейного благополучия, всего самого наилучшего, чтобы в дальнейшем наша Абхазия процветала. Также он способствовал этому. Общественный и политический деятель, депутат парламента Леонид Лакербай, который фактически начал свой политический путь одновременно с Александром Ангваб, говорит, что за внешностью сурового руководителя и политика скрывается достаточно внимательный и мягкий человек. Во-первых, конечно, поздравить его, пожелать долгих лет, плодотворной работы. Во-вторых, хочу сказать, что неординарная личность, ординарная не смог бы пережить 6 покушений, и такой коронавирус, из которого, казалось бы, выхода не было. Но это так, в виде такой шутки. На самом деле, я хочу сказать, за вот этой кожей такого, лицом сурового, несколько восприятий человека, да, скрывается нечто другое. Я хочу просто привести один пример для понимания того, что человек раскрывается в самую тяжелую минуту. Я в этом абсолютно уверен и сам с этим сталкивался. Я хочу вернуться
к февралю 2005 года, когда было совершено на него первое покушение. И так волей случая оказалось, что я сидел за рулем той машины, в которой он сидел рядом. Опять-таки волей случая получилось так, что успели пересесть, поменяться транспортом, и стрелявшие не совсем владели ситуацией, но тем не менее под перестрел попали мы. Значит, я немножко растерялся, крикнул он команду «дави на газ». И вот когда уже проезжали ближе к Гуместинскому мосту, такая фраза с его стороны прозвучала, что сейчас будет стоять чистильщик. Ну, мне тогда это слово ничего не говорило, я потом узнал, что это такое. Это, оказывается, те люди, которые должны были стоять на добивании. Но вот в это мгновение, там, минута у нас была времени, он произнес такую фразу, которая, характеризует его, по-моему, как человека. Он говорит, ясно, что это направлено на меня, почему ты страдать должен в этой ситуации? Я не думаю, что кто-то мог бы так в эту минуту сказать. Когда ясно было, что покушение, конечно, было на него, но подумать о том, кто с тобой рядом, вот это его характеризует так, как многие его, наверное, не знают. А так, конечно, очень сложная фигура, тяжелая фигура. С ним и работать было нелегко, скажу сразу. Это было счастье, если воскресенье был выходным днем. Мне кажется, и результаты есть. Я думаю, сегодня при любом отношении к нему никто не станет отрицать, что более эффективно, чем он, никто не воспользовался той помощью, которую нам оказывала Российская Федерация. И те объекты, которые были сделаны при нем, они сегодня функционируют, они украшают не только нашу столицу. И это показатель той работы, которую он провел и которая останется, по крайней мере, в понимании, в сердцах тех, кто готов оценить работу. Так что долгих-долгих лет ему жизни. Биография политика богата событиями. За годы работы в сфере общественной и политической жизни страны о нем сформировалось мнение как о строителе и менеджере. Александру Анкваб исполнилось 70. Для мужчины-кавказца это возраст, который знаменуется как период расцвета, где главные факторы – это накопленные годами мудрость и опыт. Асида Маля, Раму Камки, Абхазское телевидение.